Забулдыга ветер. Осень закружила желтою листвою. Я и не заметил, что в судьбу ворвался шквальную пургою забулдыга ветер. Он принес туманы, он принес разлуки, он принес ответы от прошедшей жизни, музыкальным звуком будучи при этом. Я его услышал необычной вестью в колокольном звоне. Я его услышал в бесшабашной песне русского шансона, в призрачно высоких значимых полотнах кинорежиссеров о больших и малых, вольных и свободных мировых просторах, и в неповторимых, очень многогранных отзвуках природы, что зовет куда-то вдаль бесперестанно, громче год от года, и его порывы навевают мысли о далеком, близком, что сквозь временное смотрит сукоризной, обращая в числа и весну, и радость, и простое счастье, и простые были, где во мне, как в правде, злобные напасти Бога не убили. Время так жестоко и неумолимо к финишу уходит, но живое сердце никогда не стынет от любви к свободе, от любви когда-то преданных и верных, незабытых женщин, и от смысла жизни, что всегда, наверное, с красотой повенчан.